Дадим слово игроку нашей команды, поздравляю с победой. Насчет чего удалось сегодня добиться ее? И прежде всего морально плане Как было тяжело перестроиться после игры в на этот матч? А, ну, в первую очередь хочется поздравить всех болельщиков с этой победой, потому что, действительно, после ухода Агафонова нам трудновато. Но, ну, думаю, что морально нас не нужно было настраивать эту на игру так как все знают, что последние три игры мы проиграли, и последние очень сильно Николаева, морально тяжело. Мы сегодня настроились и рвали как собаки. Думаю, что за счет защиты мы сегодня показали такую Можно сказать, что Киев удобная команда для Одессы, победа в сезоне. Ну, можно и так сказать. Они играют в пятером. Сегодня была задача максимально агрессивно защищаться за получение и думаю нам это удалось много поставленных задач мы выполнили спасибо если нет вопросов желаю удачи